доченьки. В город еду. Что вам привезти? Шелку синего, бархату красного. А мне перышко. Финистое ясно сокола. Шелку синего, бархату красного, шелку синего, бархату красного. А перышко? Нет, финиста ясно сокола. Снова в город еду. Теперь мне шелку красного, а мне бархату синего. И перышко. Нету такого товара, спросу на него нет. А теперь что привезти? Кокошники, да покрупнее. И перышко. Коробочки. Перышко финиста ясно сокола. Продай. Велено отдать тому, кто спросит. Ты перышко свое нацепи и красуйся. Сестра дружка завела. Каждую ночь к ней летает. За собой смотрите, девочки. Мы старшие. Нам раньше замуж надо. Thank you.
крепко. Теперь ищи меня на краю света. Только путь будет долгий. Железные башмаки придется истоптать. Здравствуй, девушка. Далеко идешь? На край света. Ищу Финиста, ясно сокола. Далеко он. В странствии. Все равно дальше пойду. Эх, девушка, любовь тяжела. Здравствуй. Кого ищешь? Жениха своего, Финиста Ясносокола. На войне он. Значит, долго буду искать. Эх, девушка, жизнь страшна. Где край света? Далеко ли? Все, пришла. Я крайняя. Дальше не живет никто. Знаешь ли ты, бабушка, где мой Финист? Давно живу. Всех знаю, всех видела. И Финиста твоего покажу. Держись, девушка. Женится он. Тяжела, жизнь страшна, любовь грустна, жизнь тяжела. Знай, девушка, Финиста ищешь? Так спит он. Позволь увидеть его на прощание. А что взамен дашь? Ладно, иди, мух от него отгоняй. Thank you.
Был здесь кто-то. Показалось. Звал кто-то. Послышалось. Плакал кто-то. Почудилось. Постой, подожди! Там, у входа в иной мир, спросят только одно: любили ли вы на земле?